Всем привет, меня зовут Елена Наумова, я бренд-шеф-кондитер. Сегодня мы будем с вами готовить тирамису. Не простой тирамису, а тирамису такой девочки-девочки, розовенький. Розовенький мы достигли его путем добавления красного вина. А-ля итальянский рецепт, номер 1 в мире. Мы приготовим на своей кухне, и вы сможете с легкостью его повторить. Если вы хотите научиться этому рецепту, переходите по ссылке в профиле. Сейчас мы с вами будем готовить тирамису, такой традиционный уже итальянский десерт. На самом деле он, наверное, один из самых популярных в мире, поэтому интерпретаций его очень много. Я вам дам достаточно простую, легкую, очень вкусную историю, и готовится он на раз, два, три. Нам с вами потребуется сахарная пудра, сливки. Сливки жирность можете брать и 20, и 30%. Я чаще всего использую 35, либо 33, поэтому неважно. Нам потребуется маскарпоне. Это такой вкус сливочного сыра, который любим именно в тирамису. Вино. Вино можно не использовать, либо это марсала, либо это любое сладкое красное вино. И эспрессо, кофейный. Лучше всего использовать зерна, поэтому не скупитесь для себя и заваривайте очень крепкий кофе из зерен. У меня эспрессо зерновой и палочки савоярди. У меня мини для наших креманочек. Собирать можно в чем угодно, замораживать тоже можно. Ну что, приступим? Для того, чтобы нам приготовить тирамису, нам нужно взбить сливки, которые у нас есть. Это может быть и ручной миксер, и планетарный, у кого какой есть. Вручную взбить сливки тоже можно, если очень постараться. Сливки нам нужно взбить обязательно до такой упругой пены. Желательно, чтобы у вас получились пики. Покажу консистенцию. Вот она должна быть такая достаточно плотная и оставлять хорошо следы. Сахарную пудру примешиваем к маскарпоне. Сахарную пудру обязательно просеивайте, потому что те кусочки и комочки, которые есть в сахарной пудре, их потом очень сложно разбить. Примешиваем вручную до однородной такой консистенции пасты. Сюда же мы отправляем вино, также перемешиваем. Можно использовать сюда же кофейный экстракт без вина. Розовый тирамису специально для девочек. Кто не любит, да? Тирамису. Я когда-то лет 10 назад обнаружила в одном из, такой популярный сейчас магазин есть, тирамису здесь, в Москве. Господи, как я его любила, мне кажется. Я даже называла этот магазин «Я поеду в магазин тирамису». И вот с тех пор у меня, наверное, штук 9-10 разных разновидностей тирамису, которые я люблю. С разными вкусами, с муссами, с семифредо, с мороженым. Примешали. Сюда же мы с вами отправляем наши взбитые сливки. Постарайтесь сливки не перевзбить, потому что они тогда пойдут хлопьями. Но даже если вдруг у вас получится перевзбитые сливки, не останавливайтесь, взбивайте дальше, получите масло. И это на самом деле очень вкусно с любой булочкой. А для тирамису возьмите новую порцию. Все-таки привкус жира, он здесь не очень нужен. Крем у нас готов. Вы, наверное, заметили, да, что у меня сахара везде минимальное количество, хотя это, по сути, десерт. Наш крем. И далее мы уже переходим к сборке десерта. Креманочки, рюмочки, стаканчики, любые формочки, которые вам нравятся, вы можете использовать для этого десерта. И вот у нас тут такие вот специальные. Что мы далее берем? Эспрессо и палочки савоярди. Обмакиваем, даем буквально немного стечь. Если у вас палочки большие, то их можно разломить. И выкладываем на дно нашего десерта. Выложили первую часть и далее уже заполняем формы кремом. И продолжаем собирать тирамису. Все зависит уже здесь от вашей фантазии, как вы его соберете. На самом деле бесконечное количество разных форм, разные сборки. Как только мы это сделали, мы закрываем сверху еще кремом. И присыпаем какао для красоты.
красоты. Вы можете это делать и с сахарной пудрой, и какао, и шоколадом тертым. Это в любом случае будет вкусно. Вот такой десерт у нас получился быстро. Ну, будем пробовать. Сегодня я для вас приготовила тирамису. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Мы будем пополнять коллекцию рецептов и будем радовать вас новыми творениями.